Ну, я разные, короче, мне были какие-то свои, хождения с Богом. И это все сбилось. У меня был, даже по весу, у меня был, максимум всегда было 78, я так себя поставил. Но тут я уже был 80-82. То есть это тоже показатель. То есть это значит, что сбилось график. То есть у меня должно все это работать все в тонусе вместе. А я не могу уже держать, потому что даже не было сил. И мотивации не было, и стимула уже не было. И я должен просто от тебя одно держать. Семью, быть в семье, и быть Бога, в хорошем отношении, но уже не так максималист, как раньше. А это уже проблема. Никто это не видит, но Бог это видел. И для того, чтобы я мог сделать все то, что мне надо делать на будущее, мне надо быть опять таким радикалом и максималистом. Но нет уже силы, у меня резерва самому себя толкать. И я думаю, сейчас, благодаря этой проблеме, которая уже появилась, мне уже даже себя не надо, ни стимуляции не надо. Ni stimulasi ni nada, ni motivasi ni nada, ni show ni nada. Sabo automato. Devia. Left, beijinho, left. Ni imagina, esse tem que dar stop e troco no begão. Esse de left, o da roga tem politish. Ni budes begão, budes letat. Это автоматически. Автоматический стимуляция. Автоматический стимул. Потому что Бог не заинтересован в моем уничтожении. Те, которые сейчас обвиняют меня за кинскепта, если бы они знали, какие усилия были предприняты, чтобы это не случилось с ними, если бы знали, меня бы никто не обвинял. Кто-то говорит, вы же знали раньше, что вы сделали. Если бы знали, что делали. Мы даже взяли апостольский совет однажды и уединили только из-за этого. Если бы люди знали. Но не важно. Короче, то, что должно быть, раз это уже случилось, значит, то, что должно быть, тому не миновать. Поэтому и я знал, что это хорошо, это классно. Но то, что меня удивляет, опять я говорю вам, то, что, тюрьма и так далее, я уже Бог сказал, что если нужно в тюрьму, это значит нужно мне. То, что эти люди пишут на мне, это самое, это значит мне нужно это для вот этой стимуляции, и для этого стимула, вот это значит, мне нужно что-то, вот Бог надо мной работает. Мое отношение не с людьми, Люсенко и так далее, это ерунда, не с людьми, но это со мной, я себя испытываю. Поэтому постоянно я вам говорю от моих кризисов, ценности мои. Я думал, что еще Бог хочет меня во мне. Тут стимул появилась, вернулась благодаря проблему, но я еще задаю вопрос. Господь, не закончивай эту проблему, пока ты все не изменишь. Что еще ты хочешь изменить? Я вижу, где я доверил слишком много. Мне слишком много покрывал. Вот я начинаю испытывать все мои ценности, все мои принципы. Вы понимаете, да, что происходит? То есть, и сядет, переправлять, ощущать, как серебро, сынов Леви, и переплавить их, как золото, и как серебро, чтобы они могли приносить жертву Господу в правде. Бог уже недоволен мое посредственное служение. Богу нужно, чтобы я опять начал давать ему не как Каин давал жертву. Но он же тоже приносил жертву. А Авел приносил другую жертву. Он работал над своей жертвой. Она была совершенная жертва. Лучшая проба, самая высокая проба. Но ту жертву, которую я уже носил, без стимула, без мотивации, я это знаю, это не лучшая проба. Это исповедь, я вам рассказывал. Это не лучшая проба. Это лучше, чем многих, но я знал, что Бог вложил туда. Это еще не лучше все.
И Бог хочет, чтобы я стал, я возвращался в священничество и мог быть очищен, переплавлен, чтобы я мог сделать. Вопрос не в финансах. Некоторые люди говорят, что учение неправильное или учение неправильное. Это не вам судить. Мы слишком с вами малы, слишком далеко от того места, где этот парень парит, чтобы судить об этих вещах. Уж не учение, не это самое. Это не знание, не разбирательство. Но не умение позволяет людям такие вещи говорить. У меня совсем другие разговоры с Богом, на совсем другой уровень. Он что-то не делает. Это люди, которые видят физически. Они реагируют, они на видимое реагируют. Это что касается меня. Что касается церкви. Я же трудился, почему я еще из моей ценности проверяю. Я трудился, чтобы всех поднять. Поднять всех, это значит, что создать комфорт всем. Дать всем служение, чтобы все состоялись. Это комфорт. У тебя уже свой удел есть. Я это создавал. Это зло? Нет, но если неправильно его отнестись к нему, она может принести ко злу. Комфорт другой, финансовая грамотность, процветание, инвестиции, все. Это зло? Конечно же нет. Но если неправильно отношение иметь, тоже может привести ко злу. И что у нас случилось в церкви? В церкви произошло такое, что Бог начал нас терять. Я помню ситуацию, когда Бог нам сказал, наклейте все в свои машины. Большинство людей, я даже созвал 10, я сделал список 10 бизнесменов некоторые, которые имеют самые престижные машины в стране, но в церкви. Я говорю, наклейте свою машину до конца месяца. Я как пастор вам приказываю. Один может быть сделал. Остальные говорят, и друг другу говорят, жалко, как это я попорчу машину. Хорошо, мы рыбку наклеим. Мы стали толстыми, тушными, жирными. Это с одной стороны. С другой стороны, та ревность, это огонь, который всегда была характеристична нам, уже была теряется. Потому что каждый уже свой модель, комфорт, все. Мы стали тяжелыми на подъем. Дальше. Финансы, в принципе, даются нам ради него и для него. Но мы дали минимум Богу, максимум 10%, ну 15%. А кому-то вообще некоторые вообще и столько не давали, даже десятину не давали. Мы не финансировали миссионеров, не финансировали друг друга, служение, использовали финансы в основном, чтобы сказал, я тоже новый украинец. Мы уже приехали. Видите, на какой машине я еду? Я уже все в курсе. Богу это не может нравиться. И Бог хочет переправлять нас, чтобы мы не уничтожились. Бог не хочет нас терять. И то есть кто-то думает, что я все это вещи не вижу. Значит, они еще не в курсе, кто у них пастор. Некоторые из моих членов же приходят ко мне и говорят, вот такие проблемы, в общем проблема, вот это надо то. Я слышу, окей, хорошо. А некоторые вообще гонят на пастора, гонят на учение, ходят повсюду и говорят, пастор неправильно учит, что он делает уши.